проживания. Так вот зимой, вот в январе, когда были морозы, у нас была дежурная группа детей, которая, которые находились и на выходные дни в связи по заявлению родителей, в связи с тем, что дома элементарно отсутствовало отопление, допустим были проблемы с продуктами. Вот и, конечно, мы для этих семей были. Ну можно подспорьем. сказать, что интернаты полностью вот возмещают все то, что дети могли бы получать дома, да? Нет, ну, конечно, нет. Интернат обеспечивает условия необходимые. Мы создаем условия для полноценного развития ребенка именно в нашем учреждении. Тепло, сбалансированное питание, образование, возможность круглосуточного пребывания. А вот. Но, вы же понимаете, ни один интернат, даже такой замечательный, как наш интернат, мы не сможем создать ребенку ту зону личной приватности, которую он может иметь дома. Вот. И сейчас мы очень избирательны. Подходим также к вопросам, когда мы принимаем семью, мы анализируем ситуацию: насколько действительно данной семье необходимо интернатное пребывание. Мы практически исключили сейчас из практики те семьи, которые там, где мы видим, что родители пытаются посредством интерната сложить в себе часть родительских обязанностей. У нас нет таких семей. То есть, только при наличии причин веских для интернатного пребывания детей, дети принимаются в школу-интернат и им предоставляется круглосуточное пребывание. Светлана Владимировна, а вот что касается образования, можно ли образование в интернатах сравнить с обычными общеобразовательными школами? Ну почему нет? Конечно, мы работаем по стандартам типа мой программе, мы выдерживаем все государственные стандарты образования, мы выдаем э, также свидетельства государственного образца. Никаких различий по отношению в образовательных услугах, в общеобразовательной школы и школы интерната не существует также квалифицированные педагоги, учителя. Наши детки участвуют в городских олимпиадах, являются победителями. В общем-то, образовательная часть не страдает. На так... сегодняшний день, к, сожале... к сожалению, очень часто можно услышать то, что дети выходят из интернатов не совсем подготовленными к жизни повседневной. Так ли это вообще? Ну, будем так говорить, что вопрос социализации детей на сегодняшний момент, он стоит не только по отношению к воспитанникам школы-интернатов. Я хочу сказать, что можно поспорить с тем, что наши дети чем-то отличаются. К сожалению, сейчас, если мы возьмем массовые школы, вот, процветает мажорство. Вот, там, где дети из разных экономических семей, вот экономически по уровням разным семьям, да, где-то вещизм процветает, то наши э, ребята, они практически все из одинаково, в одинаковой экономической ситуации. Это дети из небогатых семей, поэтому у нас отсутствует вещизм. Вот. Возможность детям пребывания круглосуточно в школе дает им э, право скрепиться, вот больше э, сплочиться, будем так говорить. У нас практически нет и не было вот за последние лет 7, наверное, случаев, когда дети бы э, выясняли отношения кулаками. То есть это особая такая, вот будем так говорить, микросемейный микроклимат, который вот мы создаем для детей, и ребята сами, общаясь и живя как бы в интернате, вместе они формируют себе комфортный общения. Вот. Ну, а социализации, что касается, практически все наши воспитанники всегда трудоустроены. И неважно, попадают они потом, поступают они в высшие учебные заведения, или это просто становятся людьми, которые работают на шахтах, которые mm -hmm. пополняют это. В любом случае у нас нет воспитанников, которые бы, ну во всяком случае я не знаю прецедентов, чтобы наши воспитанники, вот воспитанники восьмого интерната сейчас отбывали срок где-то в заключении и так далее. Мы этим очень гордимся, вот. Поэтому мы считаем, что с уровнем социализации детей наших мы справляемся. Как вы считаете, вот на сегодняшний день интернаты нужны и насколько они заполнены сегодня? Но ну, вы знаете, говорить о том, нужны интернаты или не нужны, или вот сейчас очень много бытует мнение о том, что интернаты – это плохо, это равносильно рассуждать об антибиотиках. Знаете, разговор, когда все знают, что это плохо, но существуют такие болезни и такие ситуации, при которых без антибиотиков человек не выживет, и в данном случае это лекарство является спасением. Так и мы на сегодняшний момент, учитывая наше социально-экономическое положение в стране, мы необходимы. Те 500 с лишним детей, которые сейчас находятся в трех интернатах города, это семьи, которые действительно на сегодняшний момент попали в какую-то ситуацию, когда они вынуждены прибегать к помощи э, государственных учреждений, таких как интернат. Вот. И я считаю, что это очень хорошо, в том, что мы имеем возможность государства где-то, если вот люди да, в данном случае семья нашего героя, когда государство не может помочь ему, допустим, в обеспечении его жильем. Но элементарно предоставить детям крышу над головой на какое-то время, помочь папе, дать папе возможность работать посменно и уходя на работу, чтобы у него не болела голова за то, что дети будут не присмотрены дома, предоставлены сами себе. Я считаю, что вот в этом как раз государство и помогает, и интернаты. Пока у нас есть дети, пока к нам люди идут, значит мы нужны. У меня на сегодняшний момент уже 15 заявлений в первый класс при вот наполняемости в 20 деток, это, я хочу сказать, что в этом году больше, больше желающих, понизился уровень экономической жизни в стране и требуют люди, вероятно, государственной помощи немножко больше. Ну, в завершение я бы хотела спросить у вас, что бы вы могли пожелать, посоветовать нашему герою, отцу, который воспитывает троих детей? Ну, я со своей стороны хочу пожелать нашему герою крепкого здоровья, большого-большого мужского терпения. И я хочу пожелать всей этой семье стать полной. Ну, я, конечно, присоединяюсь к словам Елены Валентиновны, безусловно, хочется пожелать счастья. Вот, хочется пожелать папе, чтобы все-таки осуществилась их мечта, и они имели свою крышу над головой. Вот, потому что это очень важно, иметь свой семейный очаг, в котором будет гореть, который будет ждать вечером домой после работы, и детки куда будут стремиться. Вот. Ну и, конечно, мира, добра всем семьям нашим. Донецким. что же, пусть будет все именно так, как вы сказали, пожелали. На этом я с вами прощаюсь. Спасибо вам большое за интересную беседу. Я думаю, ваши советы обязательно пригодятся всем нашим зрителям, которые послушали. Спасибо. Спасибо. В одній із програм ми вже говорили про сімейне читання, і сьогодні продовжимо цю традицію. Минулого тижня ми завітали до книжкового клубу, магазину для батьків та дітей, щоб дізнатися, що люблять діти читати, які книги обирають сьогодні, і те наскільки книга взагалі корисна для дитячого розвитку. Тож далі про це більш детальніше. Книжковий клуб Магазин, до якого ми завітали сьогодні, розрахований як для маленьких читачів, так і для самих дорослих. І, звичайно, добре, коли в родині найбільше полюбляють читати батьки. Адже за ким, як не за матусою або татусем, малеча буде повторювати та брати приклад. І, звичайно, якщо ми хочемо, щоб наші діти читали, ми йдемо самі до книгарні і радимося, що краще обрати, що буде корисно почитати нашому малюку. Частише всего эта книга есть в нашей уяви, але что за за книга и как она повинна выглядеть, мы не знаем. Что это за удивительная такая книга? Вот я расскажу. Книга это должна быть замечательного автора, первое. Второе, эта книга должна быть замечательными иллюстрациями. И третье, эта книга должна быть хорошо издана. То есть это что-то такое должно быть очень приятное. и чудесная на вид. Так вот, что что можно показать малышу, да, что можно показать маленькому ребенку и зачем, собственно говоря, приходят к нам родители? Конечно же, они приходят для малышей за книжкой, картинкой за книжкой обучающей, вот, потому что это стало популярным и модным с самого маленького, опять же, возраста чему-то полезному научить ребенка. И, собственно, такая книга у нас и представлена в магазине. Что нравится родителям? Большинству родителей и бабушкам, и дедушкам, и тетям, и дядям, которые приходят сюда за подарками, нравятся книги, которые пришли из нашего детства. Звичайно, такі книги, як казки Пушкіна, три ведмедя, червона шапочка, дикі лебеді, теремок, вони були і будуть читатися у всі часи. Адже це класика, а вона не вмируща. Так сучасні видавництва намагаються перекладати та передруковувати всі історії, які стали відомими у всьому світі. Зарубіжна література також не полишається в стороні. Така книжка «Воздушний душне змі. Тарнольда Лубо. От ета книжка така вже класіка. Международной литературы детской, как и, собственно, «Марша», как и «Чуковский». Это истории про двух лягушат, квака и жаба, которые попадают в какие-то незамысловатые истории. вот. И, собственно, это книга дружбы, к примеру. Да? И это то, с чем мы на сегодняшний день знакомим наших родителей. Сучасна книга яскрава и кольорова. Она привертает внимание красивыми малюнками и красивым оформлением. Наиболее всего такие книги подобаються детям. Де вони не тільки будуть читати, а й роздивлятися дивовижні малюнки. Але батьки часто з цим не погоджуються і радять своїм малюкам брати те, що можна прочитати, а не просто сидіти і тільки розглядати. Як же бути в цьому випадку? Ну деле рібінку да й зачастив взрослому. очень полезно воспринимать какую-то информацию э, через картинку. Это здорово, это понятно и, э, и, интересно. Я предлагаю всегда тем, кто приходит в гости к нам, вспомнить, что такое книжка была для каждого в детстве. На сегодняшний день представлено широкий ассортимент книг на будь-який смак. Все они разнятся не только и малюнками, а и надрукованою мовою. Так, українські видавництва також користуються попитом. У них є свій читач. В основному це школярі та дошкільнята. Такі книги, як Кобзар, Ріпка, Коза Дереза, є найпершими на полицях для щоденного читання. Ета книга родом із Харкова, називається вона Ріпка. Ось це та на українському мові І... она в изложении Ивана Франко вот и у нее э, и в этой книге иллюстрации э, ну, вот э, что не ни, что ни на есть самые что не на есть современные то есть э, вот такие совершенно необычные коллажи вот э, совершенно необычные такие вот подходы вот в в иллюстрации, да, то есть и сантиметр, и какие-то сравнения, то есть репка сначала была как мышка, потом как свекла, потом как кулак, потом как два кулака, потом стала как голова. То есть книжка это еще и забава. Але цікаво, чи люблять діти взагалі читати сьогодні? И що обирають в першу чергу? Менее всего, менее всего читают подростки. И менее всего подростков приходят. Соответственно, вот подростковый сегмент, его заинтересовать намного сложнее, чем чем младших школьников, чем средних школьников и тем более дошколят. А ось Мария в свои шесть роков дуже полюбляет читать что-то интересное и смешное. Самое любимое это Саша и Маша. Интересные рассказы смешные. Книги, на мой взгляд, всегда занимали главное место в жизни ребенка. И когда часто сейчас родители об этом забывают, это чувствуется, когда они уже идут в школу. Потому что книги развивают и фантазию, и воображение, и мышление. Они их воспитывают. Поэтому книжки очень нужны и важны. Буквально, ну, Чуть ли не с первых дней рождения, когда мы можем им читать, они еще, кажется, ничего не понимают, но у них уже происходит мыслительный процесс. Поэтому книги – это ну, то, что должно быть в каждой семье своя детская библиотека. Тож, любі доросли, читайте книги своим детям. Они цього потребуют. Адже саме ви подаєте найперший приклад дитині. Успіхів вам і прислухайтесь до своєї малечі! На цьому я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам всього найкращого і нехай у вас все завжди буде гаразд. До побачення.